Что у тебя в шкафу? Не поняла? Ты забыла, что я все-таки детектив. Ванной пар, только что там кто-то был. И волосы у тебя сухие, здесь кто-то посторонний. Тот, кто поднял крышку унитаза. Под кроватью его нет, значит, ты затолкала его в шкаф, услышав, что я вернулся раньше времени. Ты просто маньяк. Значит, не скажешь. Хочешь, чтобы я открыла шкаф? Хочешь убедиться, что ты псих? Пожалуйста. Можешь не открывать. Я сделаю вот что. Досчитаю до 3, а потом выстрелю в шкаф. Черт. Я передумаю, если скажешь правду. 1. Позвони психоаналитику и скажи ему, что у тебя крыша поехала. Всегда говори правду. 2. Как ты смеешь приходить домой и вытворять такое? 3. Как она тебе, Майк? Не делай глупостей. Насколько твоих пальцев тянет? Так получилось. Ну, конечно.